Ну что, друзья, показать вам школу выживания от Берлоги 86. Есть у меня такой ножик с Алиэкспресса. Выиграл я его так. У него есть огниво. Мокрое, правда. Вытащим, пусть подсохнет. Берем, значит, бересту. Так вот делаем. Сейчас. Делаем крошку бересты. Сейчас покажу. Вот такую вот крошечку. Вот наделали крошечки. Подготавливаем. Щепочки здесь валяются. Тоже это береза. Все, и ставим наше огниво вот на эту бересту. Сейчас попробуем зажечь. Тихо-тихо. Опа!